Там, де верби шовковисті, Свої віти, як намисто, розпустили над Дніпром. Я люблю гуляти парком, там, де місячний серпанок, з опівночі до світанку стелить стежку до зірок. Які ясні Дніпровські зорі, як білі в чистім полі, які струнки ростуть тополі на крименчуцьких берегах, які ясні проські зоні. Зорі, як білі в чистім полі, які струнки ростуть тополі на Кременчуських берегах, коли свято наступає, в огнях палає, при Дніпровський парк скликає на міський атракціон, а на набережні міста, два веселих вояніста, всівочовим оптимістам грають ніжний вальс з Бостон. Настрої святкові, звучать мелодії чудові, летять все люди кольорові, над рідним містом і Дніпро. До Ранку в настрої святкові, звучать мелодії чудові, летять все люди кольорові, над рідним містом і Дніпро. моє дитинство, в щоб це моя пісня, що звучатиме завжди, щоб на батьківських порогах забувалися тривоги, щоб з далекої дороги. Жизнь прерывается встречей с прошлым, заставляет другими глазами посмотреть на мир, на свои поступки и дела, еще раз вспомнить о людях, перед которыми мы в неоплатном долгу. Становится тревожно от мысли, не укрылась ли память дымкой забытия. Сумели ли мы, внуки и правнуки этих великих людей, показать подрастающему поколению, будущим и нынешним защитникам Отечества, какой ценой завоеван покой нашего народа осенью 1943 года советские войска, продолжая стремительное наступление на всех направлениях, один за одним освобождая города и населенные пункты, стремясь не дать фашистскому чудовищу опомниться, собрать силы для контрудара, подошли к берегам реки. Нет. Вашему вниманию предоставляется театрализованная реконструкция освобождения города Кременчуга, в которой участвуют Кременчугский клуб ⁇ Комбат ⁇ Общественное формирование ⁇ Украинские казаки ⁇ Кременчугский лицей с усиленной военно-физической подготовкой. Общественно-патриотический клуб «Память» села Дмитровка. Общественная организация... Ihr schönen Ich euch hier blickend bei sich. Mein Leben kann ich nicht umsonst leben. Wir werden treu sein, wie jemals mit Zeiten treu sein konnten. Immer wieder, wir werden eine neue Jugend antreten in diese Stadt hier.

Посмотри, это правда, что врет наше радио. Неужели это правда Волга, а не Днепр? Если бы ты подбил у Волги еще пару русских танков, война бы уже давно закончилась. Неправда. Я не бегал от русских. Я всегда уходил последним, прикрывая ваши задницы. Конечно, Гюнтер. Мы все трусы. Ты один у нас герой. Не так ли, господин комендант? Да. Заткнитесь. Все вы из одного теста. Господин комендант, русские уже на подходе к вокзалу. Шайзе, да сы сверхдампнах. Айны Пасы, черт, это совсем близко. Целая танковая армия и две пехотные дивизии. Куда скотину гнать? Их принтишь, Я убью тебя собственными руками, Юда. Найн Юда! Найн Юда! Оберт Фельфебель! Их бин! Их бин! Кто же я? Русский? Что ли? Их вин полицай. Их вин полицай. Даша, я рядом. Я с тобой. Аблускан, как же ты попался? Ты бы и самого. Я сестренку... Кто здесь старший? Их Я, господин майор. Я командирован командующим корпусом для развертывания штаба на правом берегу. Этот груз особой важности должен быть срочно отправлен через Днепр. Среди ваших личных чемоданов я не вижу груза особой важности. Но бумагу вы видите. Как вы должны были понять, это не мои вещи. Хорошо, вас отправят первым же транспортом. Эй! Эшли группа! Эй, первый расчет! Мы застыли. Продолжаем одну Майтер, Ферлат. Халар! Халар! Тревога! занять обороны! Верховного главнокомандующего генералу армии Коневню. Войска Степного Фронта после трехдневных упорных боев сломили сопротивление противника и сегодня 29 сентября овладели городом Кременчук. Сегодня 23 часа от имени Родины салютует нашим доблестным войскам, освободившим город Кременчук. родного города Кременчуга. Благодарим всех вас за внимание. Реконструкцию представляли Кременчугский клуб «Комбат», общественное формирование «Украинские казаки», Кременчугский лицей с усиленной военно-физической подготовкой, общественно-патриотический клуб «Память» села Дмитров. Общественная организация Кременчугский.